Привет всем, с вами Яна. С последнего видео прошло уже больше 90 дней. Последние дней 60 мне физически было больно смотреть на свою статистику, которая и не так, чтобы была впечатляющей. Большое спасибо всем, кто, несмотря на мое длительное отсутствие, подписывался, а самое главное, спасибо тем, кто не отписывался. Если вы следите за мной еще где-то кроме YouTube, то вы в курсе, что все эти 3 месяца я работала над заказами. И я, по-моему, даже немного кукухой поехала на этой почве, поэтому я очень рада вернуться к работе над каналом. На самом деле, я могла сделать это недели на 2 раньше, но у меня возникла еще одна проблема. Я давно хотела обновить дизайн канала, потому что старый вообще-то был временным вариантом, а в итоге продержался аж 5 лет. Для себя придумывать что-то я вообще не умею. Для других я просто неиссякаемый фонтан идей, но сама к себе я очень придирчивая. Без посторонней помощи не могу справиться. Хотелось чего-то такого, чтобы в большей степени отражало меня. И только удачная ошибка помогла мне сделать то, что я сделала, и пока что меня все устраивает. И кроме всего вышеперечисленного, в этом году меня аллергия вообще не щадит. Обычно у меня она начинается в начале августа и заканчивается в середине сентября, но в этом году я страдаю с конца июня и до сих пор, и даже сейчас я немножко говорю в нос, хотя до этого совсем было тяжело разбирать мою речь. Итак, я объяснилась и оправдалась, можно переходить к сегодняшней теме. Я в одном из видео говорила, что за свою творческую карьеру сделала довольно много каминов. Один я делала в рамках проекта с домом из Скайрима, однако отдельного ролика у меня не было. И сегодня как раз предлагаю сделать каменный средневековый камин. Это тоже работа на заказ, поэтому на столе будет часто много лишних объектов, так как мне было не до уборки. Заказчик скинул фотографию уже готового миниатюрного камина и попросил повторить его без каких-либо существенных изменений. Автором этого камина является мастер из Великобритании, специализирующийся на каминах, и у него очень симпатичная работа, могу даже ссылку на его магазин оставить. Тем не менее, я решила пойти немного более сложным путем и нарисовала эскиз будущего камина, чтобы уже опираться на него, а не на фото чужой работы. Поэтому пропорции в итоге у меня получились совершенно другими. По размерам, что я вычислила на эскизе, я уже вырезала первые детали, начиная с основания. Для него я также вырезала 4 стенки. Приклеиваем их к основанию. Одна из длинных стенок будет идти вровень с длинным краем основания. Сверху основания я приклею толстую базу для внутренней части камина. Ее я сделала из крышки развалившегося стола, она склеена из 2 слоев картона. База должна быть приклеена по одной из длинных сторон основания, но уже с отступом равным толщине стенки. У меня в данном случае это 2 мм, как толщина картона, и сразу тогда приклеиваю заднюю стенку. С боковыми пока повременим. Глядя на оригинальную работу, я не могла придумать, как симпатично сымитировать из картона массивную деревянную полку. И тут я подумала, а зачем что-то имитировать, если можно взять вполне себе настоящий деревянный брусок? Я обратилась за помощью к своему папе, и он мне напилил нужные заготовки. По идее, полка как бы врезана в камин, поэтому передняя стенка будет разделена на 2 части, а на боковых будут выемки. Их я вырезаю и приклеиваю боковые стенки на место. На всякий случай я решила примерить полку, и она оказалась короткой. Недолго думая, я отломала только что приклеенные стенки и переместила их сверху базы. Таким образом, я выиграю хотя бы 4 мм. Но эти же 4 мм пришлось срезать сверху этих деталей. Когда вернула на место боковые стенки, я добавила переднюю стенку со входом в камин. Внутрь вклеиваю 2 перегородки, которые создадут иллюзию толстых каменных стен. А сверху приклею недостающую часть передней стенки. Обязательно вставляю полку, чтобы убедиться, что для нее хватает места. Если заглядывать внутрь камина, то видно полку. Я приклею горизонтальную перегородку из картона прямо под полкой, а также дострою внутри боковые стены, так как видно, где они заканчиваются. Тут я вообще не переживаю из-за некрасивых швов, все это будет закрыто. Внутри боковые стенки не должны мешать полке. И еще я вырезала крышку, но приклеивать я ее пока не буду. Я поняла, что перегородку под полкой нужно было приклеивать вровень со входом, а то полку-то она прикрывает, но не создает нужную иллюзию каменного монолитного камина. И с заготовками закончили, можно теперь добавлять детали. Из картона я нарезала квадратиков и склеила, по-моему, по 3 штуки вместе, а может и по 2, потому что я уже не помню. Приклеиваю их на основании и на базу на небольшом расстоянии друг от друга. Теперь нужно добавить текстуру на всю оставшуюся часть камина. Для этого я тоже вырезала из картона деталей, но на этот раз прямоугольной формы. Сперва я старалась выкладывать их ровными рядками, как обычные кирпичики, но у меня оставались плитки от основания, их я тоже решила добавить на стенки. И меня, как обычно, чутка занесло, и я стала приклеивать кирпичики разной формы. Внутри текстуру я добавляла везде, где ее можно было в теории разглядеть, поэтому на задней стенке они доходят до самого верха. В углах внутри у меня пошел легкий рассинхрон, и ряды находятся на разном уровне. Я из-за этого сильно переживала и даже думала оторвать и сделать все ровно, но как-то смогла с этим смириться.
До того, как обклеивать камин, вверху спереди я начертила силуэт будущей полки, чтобы оставить это место нетронутым. Полку я уже сделала, она состоит из 2 элементов, и она даже так неплохо держится. В стакане у меня оставалось еще много кирпичей, и было жалко их выбрасывать. Остатки я разложила поверх, удваивая высоту некоторых плиток. Тут меня опять занесло, и я добавила кучу объема этой текстуре. На видео это выглядит не так эффектно, как в действительности. Вообще, за время работы у меня скопился вот такой кулечек с обрезками, и часть его я как раз пустила на создание текстуры. В конце рабочего дня, когда я убиралась на столе и подняла камин за отверстие, моя рука коснулась деревянной полки. То есть вся иллюзия, про которую я уже неоднократно говорила, рухнула вмиг. Чтобы все исправить, нужно закрыть полку картоном и внутри. Этого мне тоже показалось недостаточно, и этот прямоугольник я заклеила кирпичами до уровня, куда дотягивалась рука. Заднюю стенку и основание я оставила чистыми. Крышку я все еще не приклеиваю. Я буду покрывать кирпичи туалетной бумагой, поэтому мне нужен доступ к внутренней части камина. Туалетную бумагу рву на небольшие кусочки. Наношу тонким слоем клей ПВА, кладу на это место кусочек бумаги и аккуратно приминаю кистью, чтобы проработать все щелочки. Чтобы уже наконец приклеить крышку и закончить этап с бумагой, крашу камин внутри. Мне это нужно на тот случай, если вдруг заказчик полезет внутрь рукой и кирпичи на ощупь не будут отличаться от тех, что снаружи. Когда крышка будет приклеена на место, нужно закрыть кирпичи вверху бумагой. Сделала я это внахлёст. В общей сложности я добавила где-то 3 слоя бумаги. Также бумагой закрыла заднюю стенку и пространство внутри основания. Наверное, стоило между кирпичами делать больше расстояния, а то из-за бумаги текстура немного сгладилась и упростилась. Теперь можно переходить к покраске. Первым слоем будет серая краска, но я хочу, чтобы она была неоднородная. Прямо на камин я выдавливаю серую и белую краску и затем хаотично распределяю по поверхности. Вторым слоем сухой кистью легкими движениями наношу снова белую краску. Так я подчеркну текстуру бумаги. Далее добавлю цвет некоторым кирпичам. Я остановилась на 2 оттенках коричневого. И осталось лишь затемнить самые глубокие места. Все уголки и выступы под основанием, вокруг деревянной полки, самые выпирающие кирпичики, щели между плитами на основании, а также заднюю стенку внутри камина, словно она закоптилась от длительного использования. На этом этапе я на самом деле даже не думала о подсветке камина, мысля мне это пришла спонтанно. Для каминов я всегда использую электронные свечи. Как правило, я их просто раскрашиваю под бревна, но в этот раз для целой свечки места не хватит. В основании я просверлила отверстие для огонька, а внутри вырезала углубление под саму свечу. В этом месте 3 слоя картона, то есть целых 6 мм. В этом углублении мне пришлось убрать 2 слоя, так пламя будет выглядывать из дырочки больше. Но сперва лучше покрыть все лаком. Я использовала матовый, он придаст легкий и естественный глянец камня. Перед тем, как вклеить свечу, я обрабатываю пластик наждачкой. Корпус я тоже решила покрыть бумагой, иначе свечка смотрелась совсем чужеродной. И затем покрасила в серый. Внутри основания я не стала использовать лак. Остались только полки. На самой большой я отметила 2 точки. Тут будут расположены 2 крючка из бамбуковой шпажки. Я просверлила отверстия, оказалось, что они слишком большие для шпажек. Хорошо, что у меня были еще и толстенькие. Я отрезала небольшой кусочек, приставила его к отверстию и забила молоточком. Так они сели очень плотно, что даже не понадобился клей. Теперь можно обрезать лишнее. Красить я их буду лазурью по дереву. Давно она у меня лежит, но не знала, как ее применить. Хотела взять морилку, но мне совершенно не понравился полученный результат. А лазурь словно подчеркивает структуру дерева, и получился очень красивый цвет. Я покрасила полку и еще 4 бруска для крышки. Чтобы лучше приклеилось, внутри я оставила все непокрашенным. Для внутренней части камина нужен крючок для подвешивания котелка. Горизонтальная перекладина будет состоять из 2 половинок. Ближе к концу я выпилила желоб, в который будет вкладываться проволока, то есть крючок. Эта балка будет крепиться к вертикальной, а соединять их будет еще одна диагональная. С помощью бумажной трубочки гну проволоку вокруг, чтобы получился крючок. Вкладываю его в желоб, зажимаю 2 половинкой и загибаю проволоку, чтобы она лежала сверху перекладины. Так крючок не вывалится из отверстия. Проволоку я эту позже приклею. Всю эту конструкцию теперь крашу в черный. И теперь можно собирать камин. Вклеиваю большую полку и верхнюю.
крючок для котелка внутрь на боковую стенку. Также я сделала из проволоки держатель для каминных инструментов. Сверху приклеиваю 4 брусочка. Клеила все на момент, но в некоторых местах добавляла еще и суперклей. Маленькую полку я в итоге покрасила той же лазурью, что и бруски. Она на картон легла без каких-либо проблем. Осталось сделать только миниатюры. Котелки сделала по такому же принципу, как вазоны. Думаю, котелкам я посвящу отдельное видео. Первый оказался слишком большим, он бы просто не поместился внутри. Поэтому я сделала второй чугунок поменьше. Покрою его тоже туалетной бумагой, так будет больше похоже на металл. Затем покрашу в черный и сделаю ручку из проволоки. Также мне нужны миниатюрные овощи. Их я традиционно слепила из массы для лепки, но все пошло маленько не по плану. Я оставила их сохнуть на окне, но ночью внезапно пошел дождь, и в итоге ничего не высохло, а стало только мягче. На следующий день я снова оставила на окне, и опять пошел дождь, хотя весь день не было ни облачка. Только на 4-й день овощи перестали пружинить. Правда, уже в процессе упаковки обнаружила, что в итоге они покрылись солью. Экстренно пришлось заменять на овощи из своих запасов. Не думаю, что проблема именно в тесте. Я использовала Jennie-O Kids, и в видео про черепа белорусское тесто показало себя хорошо. И днем ранее я делала заготовки перьев из него же. Видимо, проблема в процессе высыхания. И быстренько пройдемся по списку всех миниатюр. Тоже в последний момент сделала каминные инструменты. С ними мне опять помогал папа, я их только укоротила и маленько усовершенствовала. Ну и естественно покрасила. 2 котелка, которые вы уже видели. Несколько тоненьких бревен. 2 бутылочки с настоящими специями. Это морская соль и сушеный базилик. Небольшая тыковка. Связка чеснока. Должна была быть еще и с перцем, но проблему я объяснила выше. И плетеная корзинка с разными овощами. И камин готов. Некоторые моменты в своем повествовании я упустила, чтобы не загружать основную часть. На начальном этапе я камин пересобирала с нуля раза 3 точно. Дело в том, что с размером большой полки я ошиблась, и чтобы не переделывать ее, я пыталась сжать камин. В итоге все же пришлось вырезать деревянные заготовки по новым размерам. Хотя даже такие серьезные ошибки в подобных проектах особо и незаметны. Все неровности, швы и прочее скрыто под сложной текстурой. Поэтому конечным результатом я очень довольна, особенно сейчас. У оригинального камина кирпичи сделаны с помощью текстурной пасты. Мой же в основном из бумаги и картона. И несмотря на то, что я использовала бруски из настоящего дерева, он вышел довольно легким. Вместе с упаковкой он вытянул где-то на 600 граммов. Единственное, в фотографии я что-то мало наделала. Но я их добавлю в соответствующий альбом в своей группе ВК, там вы сможете все хорошенько рассмотреть. Думаю, на этом можно закругляться. Впереди у меня еще куча работы, постараюсь в течение нескольких дней смонтировать еще и обзор на видео, то у меня уже их так много скопилось. Так что подписывайтесь на мой канал, если вы здесь впервые. Заглядывайте в описание под видео, там вы найдете все ссылки и всю дополнительную информацию. В комментариях пишите свои вопросы, я на все обязательно отвечу. Всем удачного творчества и до новых встреч!